Уважаемые жители Первомайщины, уважаемые жители Слобожанщины, вопрос добычи сланцевого газа – это вопрос возможности нашего государства. Я не имею специального образования, я не могу быть специалистом и рассказывать в мельчайших подробностях о всех процессах, связанных с фрекингом. Но я вам одно могу сказать. Я человек очень любознательный для того, чтобы смотреть глаза в глаза своим землякам и не ошибиться, потому что вопрос экологической безопасности ⁇ это вопрос здоровья и жизни людей. Я поехал туда, где своими глазами смог увидеть и убедиться в том, что мы стоим на пороге сланцевой революции в нашей стране что добыча нетрадиционного газа – это абсолютно экологически безопасная и не вредная ни для здоровья, ни для окружающей среды ситуация. Я был в Соединенных Штатах Америки, в штате Техас, на, месторож... на месторождении Барнет Шейл, где 10 лет добывают сланцевый газ. И количество скважин – уже перевалило за 100 тысяч. Я своими глазами видел уже построенные скважины, которые дают газ в систему, в 50 метрах от школьного стадиона, в 70 метрах от дома для престарелых, там, в 100 метрах от гостиницы, в 200 метрах от 120-тысячного стадиона в самом Далласе потому что залежи нетрадиционного газа в Харьковской области находятся за пределами больших населенных пунктов. А в Америке абсолютно спокойно добывают газ прямо в городах. Я видел схему, по которой под четырьмя взлетно-посадочными полосами Далласского аэропорта, который четвертый в мире по пассажироперевозкам, порядка 40 миллионов пассажиров в год пользуются услугами Далласского аэропорта. Так вот, под всеми четырьмя взлетно-посадочными полосами находились горизонтальные скважины на расстоянии 150 метров друг от друга, в каждой, в каждой из которых было по пять гидроразрывов. То есть, по четырьмя взлетно-посадочными полосами было проведено 35 гидроразрывов. Увидев все это, пообщавшись с ответственными от власти людьми за этот процесс, поговорив с представителями тех компаний, которые занимаются добычей сланцевого газа на этом месторождении. Я узнал много нового, но кроме того, что это не приводит ни к исчезновению или загрязнению воды что это не приводит к появлению каких-либо болезней, которые раньше были не присущи этому региону, что это абсолютно безопасно для людей, для домашних животных. Я еще увидел выстроенные системы взаимоотношений выгодных для территориальной громады. Вот мне сегодня журналист из Первомайского задал вопрос, какие будут преимущества для территориальной громады. Преимущества будут для всех. И для страны, и для тех людей, которые живут непосредственно в непосредственной близости. Ну, во-первых, производство газа или обустройство скважины требует проведения большого количества работ. Есть работы, которые проводят исключительно специалисты узкого профиля, а есть виды работ, где необходимо большое количество разнорабочих. Так вот, дабы принести пользу территориальной громаде, американские компании и международные компании, которые добывают, занимаются добычей нетрадиционного газа, договорились о более высоком уровне оплаты, ну там почасовая оплата таких работ, и договорились о том, что они будут привлекать только лишь местное население. Вот если не будет хватать местного населения, тогда это будут люди, которых они будут привозить. Там, где находятся городки буровиков там растет бизнес который направлен на обслуживание этих людей начиная от банальных кафе там парикмахерских заканчивая какими-то усилительными заведениями может это не сильно будет для нас и актуально потому что все таки мы имеем разную структуру организации бизнеса но то что растет в цене жилье в этих местах это однозначно вот это для нас очень актуально, потому что для многих семей жилье – это единственное богатство серьезное, которое у них есть. Поэтому если это будет дорожать в цене, то это уже определенный плюс. Теперь хочу вам сказать, что для Украины значит промышленная добыча нетрадиционного газа. По оценкам Американской геологической службы, это правительственная организация, одна из самых авторитетных в мире. Запасы нетрадиционного газа на территории Юзовского месторождения, это Харьковская Донецкая область, равняются приблизительно 4 триллионам метров кубических. Если добавить сюда еще примерно 2,5 триллиона запасов сланцевого газа на Олесском месторождении во Львовской области, то Украина с почти семью миллиард, семью триллионами метров кубических становится в один ряд с десятью ведущими государствами мира по запасам углеводородов. Это значит, что мы не только обеспечиваем свои внутренние потребности, мы еще становимся государством, которое может продавать за пределы страны газ. Значит, составлять конкуренцию тем, кто сегодня является основными игроками на этих рынках. Отсюда, наверное, и повышенный интерес к организации протестных акций, к запугиванию населения, к придумыванию различных страшилок и оказанию таких протестных акций, которые мы наблюдали, допустим, в городе Изюми, где вообще не собираются добывать нетрадиционный газ. Мы не одиноки в этих процессах. Все то же самое происходило даже в США. Там те, кто был не заинтересован в появлении компаний с дополнительными возможностями по продаже газа, устраивали такие акции, тоже оплачивали митинги. Мы это все пройдем абсолютно цивилизованным путем. И смотрите, с одной стороны, у нас колоссальный неиспользованный потенциал в аграрном секторе. По производству зерна мы можем стать одной из ведущих стран. Но ну вот самая большая страна, которая продает зерно, это США. Они продают 85 миллионов тонн зерна за пределы своей страны. Возможности Украины 100-120. Это один серьезный прорыв для государства. Второй прорыв – это технологии и промышленная добыча нетрадиционного газа. В США с их экономикой о добыче нетрадиционного газа они не говорят иначе, как сланцевая революция. Они получили такие возможности, о которых даже сами не мечтали. Пять лет назад газ в США стоил до 400 долларов за тысячу кубических метров. Сегодня промышленность США и население может получать газ по 118-120 долларов. Сегодня энергоемкие предприятия, американские компании возвращают из-за пределов своей страны, потому что там газ дороже и себестоимость продукции дороже. Такого никогда не было со времен окончания Великой Отечественной войны, а для них Второй мировой. Поэтому не использовать эту ситуацию, это преступление перед будущими поколениями, Главное сейчас с минимальными потерями пройти через разъяснительную работу, объясняя жителям населенных пунктов, что ничего не случится с водой, что не будет угрозы жизни, здоровью, что все, что происходит, находится под очень серьезным контролем государства, а значит всех служб, которые обязаны отвечать каждый по своему направлению за безопасность и комфортное проживание людей.